Це країна здоров'я, друзі. Вітаємо вас! І сьогодні також, як завжди, запрошуємо приєднатися до нашої розмови, зокрема представниць прекрасної полонелюдства. Адже ми сьогодні обговорюємо таку важливу тему і захворювання, яке дуже страшно називається. Але перш за все, я хотів би представити нашу гостю, яка присутня сьогодні у нас в студії. Це лікар-гінеколог Наталя Лелюх. Наталя, вітаємо вас, Вітаю вас, е, Наталь. Кіста. ну дуже страшно звучить. Я пішла ні. ні ні Залишайтесь. Будь ласка. Ви ж ну, мене лякаєте таке. Дуже незвичне. Ну не те щоб незвичне, дуже страшна така назва у цієї хвороби. І сьогодні саме їй ми вирішили присвятити свою увагу в нашій програмі Країна здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи це вирок для жінки взагалі таке захворювання? Ну жодний діагноз не є вироком. Якщо так вже підходити, але якщо це можливо, я одразу трошки прошу вибачення у телеглядачів. Я буду розмовляти російською мовою, тому ласка. що да, тому що моя українська ще, на жаль, не є досить досконала і це буде. Але ви вже робите. Да, я, я роблю певні кроки на шляху до цього. Да. Але коли починаю розмовляти про медицину, мене трошки зносить в російську, тому вибачте, будь ласка, я далі перейду на російську мову. А діло в тому, що кіста на самом ділі, не совсем діагноз, Да? Тобто кіста, так називається образование. Вот представьте себе, что это воздушный шарик, да? то есть это воздушный шарик, э, то есть это какая-то полость, э, имеющая капсулу и чем-то заполненная внутри. Может быть воздухом, шарики же бывают разные. Может быть гелевый шарик, может быть шарик с воздухом. Можно налить в него воду и бросить его с пятого этажа, чтобы удивить бабушек внизу, да, под подъездом. То есть это какая-то полость, имеющая капсулу и содержащая внутри себя что-то. И это образование, которое может быть в яичнике и Опять же, для того, чтобы это был диагноз, который, который уже требовал каких-то действий от доктора, от э, пациентки, э, просто от мироздания, да? то есть быть, пони, должно быть понимание, что это за киста, потому что кисты бывают разные. Ну, но, тревоз разуметь и сделать выясним, что киста, это захворень, которое которой больше стасует правда, а, а, а не Ну почему киста может быть в любом органе по uh -huh. сути? Может быть киста печени, может быть киста почек. Кстати, у мужчин очень часто бывают кисты почек. То есть киста это просто образование. Но у женщин яичник так интересно устроен, что он э, изначально устроен, э, создан из большого количества разных разных тканей, разнородных тканей, и каждая ткань может давать свою кисту и поэтому в яичнике количество кист может быть разным, и они совершенно разные с точки зрения дальнейшего прогноза. Они могут быть абсолютно безопасные, безвредные, и даже обращать на них внимание не стоит. На некоторые нужно обращать внимание, чтобы следить за собой в определенные дни, а некоторые нужно оперировать. Поэтому тут уже идет дальше речь о подходе диагностическом и о том, сколько эта киста у женщины находится. То есть, что киста может быть злоякисная? Да. Да, к сожалению, это может быть проявлением рака яичников. Поэтому если киста у женщины наблюдается более чем полгода, да, то есть она вот, однажды ее нашли, обычно ну, крайне редко киста дает какие-то ощущения. То есть женщина приходит просто на профосмотр к доктору, и во время профосмотра обнаруживается какое-то образование в яичнике. Если, благо, у доктора есть рядышком аппарат УЗИ, он посмотрел, увидел, ну, скорее всего, киста функциональная, то есть ничего страшного. А после того, как подавались на УЗИ, как, до вас звертается женщина, у -у -у. как отбывается процесс в диагностики, выявления, насколько она злоякосна, или не злоякосна, как это выглядит, чтобы женщины понимали, какого процесса им нужно дотримываться? А, ну, прежде Все, и нужно ходить к доктору хотя бы раз в год. Це зрозуміло, февраль, это все знают. Знають, но, к сожалению, не всегда. А часу немає, то багато роботи. Я у себя, я. То есть я одна. Але і проблема з цього і розпочинається. Ну, как правило, так, потому що жінки просто не приходят вовремя или. не обращают внимания на какие-то мелкие симптомы, которые им кажутся, да ладно, у меня же живот, живот может болеть, я же живая, поэтому, в принципе, ничего страшного. Кисты крайне редко дают, и только большие кисты, либо кисты, связанные с кровоизлиянием, дают симптомы определенные. И поэтому тогда женщины, как правило, поступают по скорой в гинекологический стационар, где уже решается вопрос, оперировать ее прямо сейчас, или, может быть, завтра, или, может быть, вообще не оперировать. Но если мы говорим о обычном обнаружении кисты, то женщина Просто пришла на осмотр. Либо у нее есть какая-то жалоба на нарушение цикла, либо на болезненность. Она пришла к доктору, доктор посмотрел и обнаружил какое-то образование в яичнике. Назвали его бессимптомные? А, да, конечно. Очень да, много, очень много кист могут совершенно не болеть и быть впервые выявлены просто во время обычного рутинного гинекологического осмотра. А, обычно, если у врача нет в кабинете ультразвука, то он направляет пациентку на УЗИ, чтобы посмотреть, что это за киста по ультразвуку звуковым характеристикам, да, то есть есть определенные, поймите, знаете, вот больше всего классификации в гинекологии связаны именно с кистами, uh -huh. то есть это прям главы такие по 30-40 страниц, где написано классификации только кист, они есть классификация по Времени существования, острое не неострое, осложненное и не из какой она ткани происходит, а что с ней дальше делать? Есть те ультразвуковые характеристики кист, но ну, ну, вот вы видите картинка, сделает, да, кислый. вот ультразвук. На ультразвуке мы видим, какое то то есть шарик, ну uh -huh. то, что мы говорили изначально, шарик, который внутри которого есть какое-то содержимое, оно видите неоднородное за счет uh -huh. того, что такая взвесь в нем, беленькая на черном, uh -huh. это взвесь, то есть она плотная структура, то есть это скорее всего не просто жидкость, а там есть либо слизь, либо еще что-то. И что самое важное, вы видите, здесь просто есть эффект доплера, то есть есть сосуды, которые мы видим при ультразвуке, угу. и эта киста кровоснабжается. Мы видим сосуды, которые кровоснабжают капсулу кисты. Что это означает? Это, да, вот я наговорила кучу терминов. Это значит, что это растущее образование, что это живое образование, и что за ним нужно более внимательно смотреть. То есть есть определенные признаки, которые уже либо сам гинеколог, если он делает УЗИ, либо врач ультразвуковой диагностики, который смотрит женщину он обязательно для гинеколога должен написать там парочку троечку характеристик того что он увидел какая размеры болезненность при исследовании кровоснабжается не кровоснабжается и уже Исходя из полученного перечня, доктор-гинеколог вместе с женщиной на приеме будут принимать решение, что дальше делать. Mm -hmm. да, то есть быстро бежать в операционную, mm -hmm. опять же, или есть время подождать. Параллельно, мы, как правило, есть еще такой анализ, на который при впервые выявленной кисте, вот женщина до сегодняшнего дня жила, у нее все было классно, тут она пришла к гинекологу, ее огорошили новостью, дорогая, mm -hmm. у тебя киста. И она, конечно же, теперь будет читать все в интернете по этому поводу. Есть еще анализ, на который мы обычно отправляем девочек. Это анализ крови на два определенных онкомаркера, которые могут быть не всегда, к сожалению, это не является строго специфичным анализом, но они все-таки позволяют нам Думати в плоху сторону, якщо они повышены. да то є есть, есть онкомаркеры, которые здаються сразу же при обнаружении кистозного образования. Ви дуже добре згадали про інтернет, взагалі. А чи варто довіряти читати, брати для себе якісь висновки, можливо, користуватись підказками і допомогою? В будь-якому випадку інтернет інформаційне поле та. можно искать там то, что ты хочешь. К сожалению, не имея специального образования, вот, например, у меня в машине вот машина не заводится у меня, да, вот она, я села в нее, ключик поворачиваю, а нифига, она себе там не едет, да. Mm -hmm. Я могу полезть в интернет. Я могу в поисковиках забить, не заводится. Uh -huh. Я блондинка uh -huh. и что мне дальше But делать? Но e. все что, да, но ну, ну, опять же то, что я прочитаю, возможно, я прочитаю много новых слов для себя и пойму, что либо аккумулятор у меня сел, либо у меня еще что-то не то происходит. Но что с этим дальше делать, я все равно не знаю. Поэтому мне кажется, что лучше пойти к доктору, записать списочек вопросов, которые тебя интересуют по этому, на эту тему, и уже с доктором вместе, то есть с человеком, который непосредственно знает, что ответить на на все вопросы и что дальше делать уже обсудить эту тему интернет классная штука замечательная но во-первых нужно знать где искать во-вторых что делать с найденным ну нашла я хорошо, да что киста может быть раком и ну и что и что я дальше буду с этим делать то есть к доктору все-таки лучше идти к доктору и обсуждать и задавать кучу вопросов но доктору не, Жен... не Женка якого возраста перебывает в зоне риска? А любой, любой, любой возраст, начиная от З дет, якого от рождения, потому что есть кисты, так называемые дезэмбриональные кисты, кисты, которые образуются во время того, когда девочка была эмбриончиком, девочка была эмбриончиком мама в животе, и что-то пошло не так закладка яичника и туда, э, знаете, когда мы уже образуемся из одной клеточки, да, одна клеточка, которая разделилась на две и так далее идет процесс деления, и вот когда мы находимся на, то есть еще на узи нас не видно, <laughs> но мы уже есть и, и есть разделение нашего всего тела, организма на три, э, три листка, так называемые, uh -huh. да, и вот если где-то эти листочки вдруг между собой перекрестились, то в яичнике может образоваться киста, которая содержит в себе зубы. Кости, волосы, жировую ткань. Даже так? Даже так, да. То есть зубы вот такое тоже бывает. Вы с таким И... же встречались Конечно, в своей карьере? Конечно, это очень часто бывает. Ну, не очень прям часто, но mm -hmm. это бывает. Это так называемые кисты, э, дермоидные кисты. Mm -hmm. Они, конечно, они никакими таблетками, никакими травами, никакими гомеопатиями и медитациями это не убирается. Это исключительно оперируется, потому что зубы оттуда не рассосутся. Угу. И к сожалению, ультразвук, такие... лазер, даже МРТ не помогает. И анализ крови тут тоже особо ничего не покажет. Это хорошо видно во время ультразвука, что эта киста содержит совсем плохие включения. Такие кисты при длительном нахождении в яичнике могут становиться злокачественными, поэтому, конечно, их нужно оперировать. Давайте поговорим про сдать до этого захворения. Насколько часто женщина может хвореть? вот наверное, от народжения. Ну, Это один, о... один раз? Чи... Нет, ну на самом деле, опять же, мы же уже проговорили, что кисты бывают разные. Тогда давайте определимся, что есть понятие даже физиологической кисты. Да? То есть та киста, которая вообще не требует никакого. То есть в яичнике, особенно у женщины уже менструального возраста, да, когда она в, репр... в репродукции находится, Яичник – это фабрика. Это нас когда-то я вот себя лично помню, что когда мы учили биологию в школе, нам говорили, вот у нас есть такой орган, который работает все время. Это сердце. Вот оно ни на секунду не останавливается. И очень смешно, потому что все другие органы как бы тоже не останавливаются. Вот яичники тоже не останавливаются. Они все время что-то производят. А что они производят? Они производят пузырек, ту же самую кисту внутри которого сидит яйцеклетка. То есть, фактически, причина появления кисты Одной яичник. из кист, да, ну, то есть, одной из э, видов кисты, так называемая функциональная киста или киста фолликулярная, когда э, формируется пузырек, внутри которого сидит яйцеклетка. а не может женщина перема... Э, промерзнуть? Нет. За Захвалить, перенести какие-то я, я вам, хотите, раскрою страшную тайну. Скажите. А, вот ответьте мне на вопрос. Вы когда-нибудь слышали о простуженном кишечнике? Нет. Nee. А, хорошо, вы когда-нибудь... Ну, горло, низ, вуха. Да, ну, а простуженный кишечник не слышал. Хрип шлунку может быть. А, смотрите, яичник и кишечник, они вот так друг на дружке. Угу. Нельзя простудить яичник. В принципе, у живого здорового человека внутри живота температура всегда 37,1. Бо часто жінки говорять, ой, застудила на пане Фігня, яичники. фігня, тому що може бути на вулиці плюс 40, на вулиці може бути мінус 40, і 37,1 у живого, здорового чоловіка. А якщо вони в басейні. Ну что? Ванну принимает, ну, холодной воде, занимается. Ну что? Ну, что? Это прекрасно. Моржевание да? это прекрасно вообще. И после горячей сауны в холодный бассейн – это великолепно. Это для кожи замечательно. К яичникам это не имеет никакого отношения. То есть вот, есть сами яичники и их работа. А, да, да. То, что они так, так они устроены. И в них что-то все время растет. И это то, что растет, уже нужно понимать. Это Нормальное, оно исчезнет, либо исчезнет в момент овуляции, когда эта фолликул разорвется, отпустит яйцеклетку себе путешествовать, а на этом месте образуется желтое тело. Либо он не овулирует, но какое-то время будет сидеть в яичнике. Либо оно появилось и есть, и есть, и есть, и через год есть, и через два есть, а потом еще и больше в размерах становится, а потом еще, вот помните нашу картинку: сосудиков там больше становится, болевой синдром присоединяется, бесплодие присоединяется. Угу. Вот тогда, конечно, это а требует лечения. хотела поговорить, че вплывая киста uh, на ну uh, функцию? Скажем так, не сама возможная киста, потому что есть uh, ситуации, случаи в моей практике, когда у девочек, у молодых девочек 22 года, 20 лет, кисты, которые были по 10 сантиметров, то есть в животе были кисты, которые в два раза больше, чем матка, и, и они занимали весь, всю область нижнего, то есть ну как бы нижнюю часть живота женщины это были это были две здоровезные кисты. А колышек помнила колышек. Но она пришла все-таки с болевым синдромом, угу. наконец-то решила пожаловаться угу. а, на, на УЗИ, все было сразу понятно, и, конечно, там эти кисты это были как раз дырмоидные кисты, как раз те, которые врожденные кисты, а, и когда их убирают, то ткани своей ткани яичника уже почти не осталось, да? то есть они почти полностью съели яичник, а, и потом все равно девочка забеременела, то есть все равно то есть вопрос не сами кисты причина бесплодия, а неправильная оперативная тактика: когда врачи вместо того, чтобы удалить только кисту, удаляют весь яичник, да? угу. то есть если нет на то показания. Какой же у мая будет эта тактика? Ваши коллеги так уж может быть, нашу программу, поделиться досвидом. Спасибо, коллеги, да, что вы меня смотрите и вам не скучно, а, но тактика разная, опять же, все зависит от того, какая это киста, когда она появилась, есть болевой синдром, нет болевого синдрома. А, во время, то есть делается операция, как правило, сейчас везде в мире делается лапароскопическая операция, когда через маленькие дни открывается живот полностью, а через маленькие дырочки, одна в пупочке, две с боков, она еще может быть в центре, мы заходим в живот женщины, находим эту кисту, угу. удаляем ее, только кисту. Это то есть уже только кисту. в Украине, так? Конечно, уже давно это слава богу, слава богу. Угу. А, это все а, тут же отправляется на экстренное патогистологическое исследование, то есть во время операции сидит патогистолог у себя в кабинете, у него стоит микроскопик, и ему приносят ткани, он смотрит, и пока мы стоим в операционной, грубо говоря, над животом женщины с руками стерильными и ждем, когда нам скажут, что там дальше, нам патогистолог, Це... патогистолог говорит, все классно, все чудесно, Это фактически полноценное хирургическое Да, на уже прошло, да, да, это уже, да, это наркоз, это это это, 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 все очень серьезно. Патогистолог говорит, все хорошо, все доброкачественно. Мы благополучно уходим из живота, оставляя яичники целыми и неизмененными. Если, не дай бог, нам гистолог сообщает печальную новость, что он обнаружил пограничные клетки, либо клетки явно злокачественные, то тогда обсуждается вопрос о расширении объема. А анализ гистолога це долгий процесс. Uh, ну, ну 10-15 минут. А, не, да, не это, надо, да, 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 если это свой гистолог, который находится рядышком, он, в принципе, знает, что ему нужно и где искать, и это очень быстрая информация. Просто мы это время стоим, музыку слушаем, ждем, пока, пока mm -hmm. нам скажет. Ну, добро, что даже после выдавления кисти, все ж таки, женщина может завагитнить, так да. как вы рассказываете. Но период восстановления после таких операций, насколько он долгий? Ну, он вообще не... Лапароскопия как раз тем хороша. Во-первых, она совсем по-другому позволяет увидеть органы хирургу, да, то есть меньше крови, меньше каких-то мешающих, то есть когда кишечник мешает, еще что-то мешает, это все нивелируется во время лапароскопии. А второе, что мы не травмируем основной восстановительные проблемы после операции, после любых, это разрез на передней брюшной стенке, да, то есть он заживает дольше всего, то есть это порезали живот, и вот эта рана, она больше всего болит, потому что внутри ничего не болит, болит именно вот рана порезанная. А мы тут живот не режем. Поэтому, в принципе, к вечеру девочки уже бегают по отделению, на угу. завтра они выписываются домой. Угу. И в этом цикле, даже если мы говорили о каких-то операциях, ну есть разные. Зачем мы делаем эту операцию? Не только по поводу кисты. Если мы говорим о возможности планирования беременности, да, то есть какие-то были операции, то мы разрешаем об этом же цикле и То есть не нужно, не нужно еще там месяц-два-три по предохраняться, а потом беременеть. Нет, пожалуйста, все это делается сразу же. Киста якую на цикл женки, каким чином и як цвет бывает, В в каждой девчонке, там в косяке календарик, то ну, там Телефоны, сейчас, телефоны. сейчас, сейчас okay, телефоны, смартфоны, да, смартфоны, wow. календарь. Как влияет на цикл? Как потребно тогда и Если мы говорим все-таки о, о функциональных кистах, потому что именно они чаще всего влияют на цикл. Другие кисты могут совершенно никак не влиять, цикл будет как часики, даже эндометриоидная киста, дермоидная, они не влияют на цикл. А кисты, которые из гормонально активной ткани, это кисты желтого тела, кисты фолликулярные кисты, они, как правило, задерживают цикл, то есть происходит задержка. Иногда даже ложно положительный тест на беременность uh -huh. может быть. Це час. Тому якщо є задержка, але при цьому тест отрицательный, или там якась смішна смешная слаба вторая полоска, а дівчинка точно знає, що в цьому місяці ну ніяк, угу. то тоді лучше прийти к доктору, щоб зрозуміти, що з нею происходит. Давайте mm -hmm. уявимо ситуацію, що до вас звернулася жінка, а? в якої кіста з якою просто потрібно її діагностувати. Знаємо, що вона є, але вона не шкідлива. Ну да, От, будемо надіятися. Но... Чого потрібно в звичайному буденному житті дівчині жінці дотримуватись? кроме того, чтобы она и а, Смотрите, если мы говорим о том, что эта киста как бы не опасная, да, потому что все-таки как бы я бы хотела, как бы я бы угу. хотела об этом все время говорить, почему? Потому что точный ответ. На вопрос, она плохая или хорошая, дает только операция. То есть все, что мы видим на УЗИ, все, что мы видим на МРТ, какой бы анализ крови мы ни сдавали, это всегда вероятности. То есть с наибольшей вероятностью эта киста доброкачественная. Но это не стопроцентный ответ на вопрос женщины. Поэтому если киста у нее находится в яичнике больше, чем 6 месяцев, и это явно не обычная там, функциональная киста, то тогда нужно оперироваться. Все, то есть дальше наблюдаться никакого смысла нету. Если обычно у нас как девочка пришла к нам поставили диагноз и сказали, либо прийти сразу после месячных, то есть ну, там через 2-3 недели это получается, либо прийти через 3 месяца, чтобы посмотреть, что произойдет за это время. Mm -hmm. Если киста осталась или даже еще и изменилась, все, никакого дальнейшего наблюдения в принципе быть не должно. А с точки зрения бытовых каких-то советов, если это обычная функциональная киста или даже, да, любая киста, и женщина ничего не беспокоит, никаких. специфических действий предпринимать не нужно. Мужа висіляти на диванчик в сусідній кімнаті, теж не нужно. Mm -hmm. У ну, ну, нас, до речі, глядачі віщ. приєднуються э, до нас програми, ставлять запитання, було таке запитання. Дівчина 24 роки, її провели операцію, видалила кісту на лівому моїй шнику. Mm -hmm. Вона запитала, коли можна починати. Статово жития после операции? Смотря каким путем ей удаляли. Если mm -hmm. это лапароскопически, да хоть на послезавтра, если ей mm -hmm. не больно будет. А, считаю... а если это была большая полостная операция, то, как правило, ну, не раньше, чем через две недели. Там, что идет. Не столько там что-то может повредиться или оторваться, или там что-то еще произойдет. Нет, это просто связано с некомфортом для самой девочки, потому что ей будет неприятно, больно, будет тянуть шов, будет, будут дискомфорт, а с точки зрения самого полового контакта никаких проблем нет абсолютно. В медицині є ще таке хороше слово профілактика захворювання. Ох, не люблю я це слово. Не люблю, да? так але все ж дуже багато, і дай Бог, щоб всі жінки були здорові. От вони здорові. Як себе потрібно вести? За чим потрібно слідкувати? Ну здоровий спосіб життя. Ну, от як так як завжди, просто здоровий образ життя. Профилактика никогда не может быть в виде какого-то лечебного мероприятия. Да? То есть профилактика это смена образа жизни, это смена образа питания, это разумная двигательная активность, это отказ от вредных привычек, сори, курильщики и, и же с ними. То есть, вот это все и есть профилактика, действительно. То есть, если женщина э, себя любит, если женщина занимается разумно, физической нагрузкой, мы не говорим о занятии спортом, это калечит, это другое совсем. Если женщина э, следит за своим циклом, видит, что он у нее относительно регулярный, у кого-то 21 день, у кого-то 35 дней, но он все время 35, но он все время 21, у нее никаких неприятных ощущений в животе не возникает. Секс доставляет удовольствие, а на беремене тогда, когда она захотела, в принципе, она здорова, ничего больше ей делать не нужно. И если женщина будет дотримываться таких профилактических заходов, то она не вытратит в своей кишечни большие, кошты на, на лечение. Какие это кошти? дорого у нас ликовать <связывая> Ну, опять же, мы же говорим о том, что, в принципе, кисты, если их лечить, то это только операция, да, потому что никакими таблетками они не рассасываются, не лечатся, ни, еще раз говорю, ни травами, ни медитациями, ни, ни еще ничем абсолютно не лечатся. А, только операция. Оперативное лечение в Украине сейчас стоят разные деньги потому что это связано с оборудованием которое на, находится в клинике с уровнем специалистов с пребыванием койко день да, сколько сколько происходит есть государственные клиники очень хорошие которые занимаются операциями но ну, порядок цен насколько я знаю в украине это сейчас от 7 до 12 15 тысяч опять же все зависит гривен все зависит от того какая операция какой объем что именно удаляли были ли какие-то еще дополнительные штуки во время операции ну вот Приблизительно це так. Наталя, я вам дякую за розмову. Ну, Якось побажати вам, щоб у вас було менше пацієнтів, також було негарно. Я просто побажаю вам, щоб було, у вас було багато пацієнток раз на рік і всі вони були здорові. Дякую вам, дуже. Дякую вам за розмову. Друзі, з вами була Країна Здоров'я. За традицію вам бажаємо бути здоровими і обов'язково зустрінемось на телеканалі Соціальна Країна.